вот этот огромный булыжник, который торчит над моей головой. Мне не очень нравится. Всем привет! Мы идем на Тургеневский пляж смотреть шторм. Мы не одни, нас много. Народ все идут посмотреть на зрелище. Завораживающее. О, как красиво! Такая сегодня красота на море. Говорить, честно говоря, трудно. Щеки раздувает от ветра. Народ гуляет сегодня. Вчера никого не было, сегодня много народу здесь. Сейчас пойдем в ту сторону, сходим, посмотрим. В любом случае найдутся смельчаки, которые заходят вот сюда вот фотографироваться, потому что не один раз уже видела таких. Но я надеюсь, сегодня таких не будет. Помню, здесь снимала тоже девушка, две девушки фотографировались, и одну девушку волной смыло все-таки. Поэтому не думайте, что вы сильнее воды, вода намного сильнее вас. Лучше туда не ходите. Как классно. Знаете, какой запах здесь стоит? Вот прям йодом, прям вот, я не знаю, прям вот так сильно-сильно пахнет. Море вообще очень сильно пахнет, именно когда бушует. Вот, люди отдыхают, потому что приехали на отдых, а куда деваться, отдыхать-то все равно надо. Вот. Какая бы погода ни была, все равно приходят к морю подышать хотя бы морским воздухом, он ведь полезный.
хотим пройти немножко подальше, вот, ну, потому что мы туда не ходили, как бы, вот, хотим посмотреть, что там. Я, кстати, иду, и сзади меня, не сзади, а вот сбоку, иду, и мелкие камушки сыпятся. Так неприятно, знаете, вообще. Когда идешь и слышишь, что что-то где-то сыпется рядом. Да подальше отходить. Люди даже сегодня пришли шашлыки жарить, смельчаки. Ветер, я хочу сказать, сильный, но сверху, наверное, ну как бы, само собой, да, бешеный ветер. Здесь тоже сильный ветер внизу. Но сегодня у меня на микрофоне губка приклеена на камере. Я думаю, сегодня запись будет получше, чем вчера. Как здесь красиво. Блин, вот это дала волна меня. Я вся мокрая. Вот так вот, видите, идешь, нет волны, и она как даст, и опять исчезает. Надо подальше от берега. Чуть подмочила меня. Вообще как высоко. Здесь еще выше скалы. О-о-о-о. Сейчас я вам покажу. Горы плачут. Намного выше, я хочу вам сказать. И вот этот огромный булыжник, который торчит над моей головой, мне не очень нравится. Пойду, наверное, поближе к воде. Сегодня регаты выпустили. Вот для кого сегодня хорошая погода, друзья. Вот они. Вот им сегодня хорошая волна. Знаете, только сейчас до меня дошло. Сижу в море, снимаю и оглядываюсь, и я на фоне вот этого вот огромного камушка. Это самый большой выпирающий камушек здесь. Что-то как-то... Ой! Это гром гремит. Ой, что-то страшно так. Грохочет прям гром. Здесь лежит вот такая вот кучка мусора, который собрали с пляжа после прошлого шторма. Тут меня вода подпирает, а с этой стороны камни торчат. Надо убегать отсюда. Я убежала на лестницу. Здесь есть крыша небольшая. Вот, представляете, какой гром сейчас громыхнул. И там вот прям молния сверкает. Сильная такая. Да, прям уходит, да? Вау, какая сверкнула
Видели? Видели? Ой, какая здоровая, да? Да, знаете, гром так гремит, когда на море. Еще вот этот шум волн. Такой грохот интересный получается. Видно вот небольшой просвет. Вот, небольшой. Здесь опять чернота и опять просвет. То есть дождь получается и слева, и справа. С двух сторон на нас. Пошел сильный дождь. Бегаем! Бегом! О, быстрее, быстрее! Можно вот сюда спрятаться. Вот. Смотри, какая. Камнем придавило. Да.